Итак, до выборов 4 декабря остается один день. В Рыбинске на всех избирательных участках идет подготовка к проведению голосования. Члены комиссии сейчас работают в усиленном режиме. Оформляют бюллетени, уточняют списки избирателей. С завтрашнего дня на 10 участках приступят к сбору впервые полученных в этом году электронных комплексов обработки бюллетеней. В здании 30-й средней школы 4 декабря будут работать сразу 4 избирательных участка. Все их в этом году оснастили КАИБами, приборами для обработки избирательных бюллетеней. Сами комплексы пока еще упакованы. Собирать их начнут с завтрашнего дня. Сегодня же члены комиссии готовят специальные бюллетени, информация с которых будет считываться машинами. Мы на обратной стороне, вот посмотрите, наклеиваем марки. Значит, специальная печать. Она не такая, как у нас обыкновенная печать. Требования к оформлению бюллетеней строгие. К примеру, печать не должна выходить за края специально отведенной для нее графы. Иначе машина просто не примет бланк. Избирателям в день выборов тоже нужно быть предельно внимательными. Ставить отметку строго в отведенном для этого квадрате. И ни в коем случае не сгибать бюллетени. Сотрудники комиссии не скрывают волнения. Они будут первыми участвовать в эксперименте. А что, если в день голосования вдруг отключат электричество, как это произошло здесь сегодня? У нас отключили электричество. Значит, они у нас... В такой момент, не приведи Господь, 4 числа в момент голосования случится, они у нас отключатся. Мы сообщаем быстренько в МЧС. Значит, МЧС должны нам привезти генераторы электрического света. Как это называется? Мы должны будем подключить их. А пока это дело работает, мы будем голосовать в дополнительные неэлектрические обыкновенные урны. А это уже избирательный участок в Копаево. В день выборов здесь будут голосовать люди слабовидящие и инвалиды по зрению. И впервые сделать они это смогут без посторонней помощи. Для этого сюда поступили специальные трафареты. Для инвалидов, которые не видят, у нас по Брайлю напечатаны номера партий и стоит вырезаны квадратики, где они сами могут прочитать, значит, и поставить напротив каждой партии свою галочку. Слабовидящие смогут самостоятельно проголосовать с помощью пластиковых шаблонов с квадратными прорезями. В целом же в Рыбинске в день выборов депутатов Госдумы будут работать 113 избирательных участков.